Так, ну что, там подлез, все сухо. Опа, все четенько, короче. Что мы делаем? Осталось подлить гур по уровню. Я рулем покрутил, давление было, все нормально, машина поработала. Теперь добавляем жидкость гидроусилителя. Вот как раз мне банки хватило почти. Переливать тоже не надо, можно еще. Сейчас машину ровно поставлю, короче. И бомбу от литрушечки мне в принципе хватило, осталось на дне там.